На берегу могучая Чинара над кручей раскинулась шатром. Тенистое убежище от жара, приют полураздумий, полудрем. Шумит кура, Чинару в колыбели качает ветер, шелестит трава. Едва ли этот шум без цели, в нем слышатся какие-то слова. Как любящий возлюбленную, яро целует корни дерева кура. Но горделиво высится Чинара, чуть-чуть качая головой шатра. Повеет ветер, и одной дрожью забьются и Чинара, и река, как будто все у них одно и то же, одна и та же тайна и тоска.